Ребята, у меня вот будет вот такое обращение к украинцам. Вот вы приехали с Украины в Молдову, потому что там война. Наших восприняли реально, как своих, даже больше, чем как своих, я так вам скажу, потому что даже к своим так не относятся некоторые. Я в первый же день осудила Молдову из-за того, что они подняли цены на квартиры. Но все равно вам дали бесплатное жилье, бесплатную воду, бесплатную еду, карточки, памперсы, у кого есть детей и так далее. Ну, то есть вас обеспечивали, чем вам нужно было. Ну, то есть в чем вы нуждались. Вот у меня такой вопрос. Вот кто вы такие объяснять девушке, которая разговаривает с вами на русском языке, чтобы вы понимали вообще, ну, чтобы вы понимали друг друга, да, она вас обслуживает, она разговаривает с вами на русском языке, а вы начинаете на нее орать, почему она с вами разговаривает на русском языке. Вот вы мне скажите, вы нормальные люди вообще? Вот кто вы такие? Вот если вам что-то не нравится, собирайте свои манатки тогда и уезжайте обратно в Украину. Там вы будете разговаривать, на каком языке вам нравится. На украинском, на русском, на английском. Вы что, блин, охренели или что? Да не только это. Есть некоторые, что не нравится отель, потому что бассейн там не открыт, видите ли. Потому что они привыкли жить в комфорте. Езжай в Украину и живи в комфорте. Ну там комфорт сейчас вообще просто, понимаете? И не только. Заходит человек, заказывает 5 бургеров, и пока, девушка говорит, сколько стоит, да? И он показывает паспорт, что он украинец, и типа, чтобы ему дали бесплатно. Но это не наглость вообще. Вот вы мне скажите, это не наглость? Вот вам не стыдно вообще? Знаете, вот что я думаю? Я думаю, что пора, наверное, уже позакрывать границы, потому что это никуда не годится, ребята. Вы находитесь в чужой стране. И вас приняли очень тепло. Но из-за этого вы срете на нашу голову. Я не знаю, как вас назвать, украинцами или гражданами Украины. Но вы знаете, вот вы приехали в город Кишинев. Вы сбежали от войны. Я вчера приехал в 2 часа ночи из Могилева. Я видел, что там происходит. На выезде из Украины, на въезде в Молдову, там парк самых новых, самых современных автомобилей. Ни в коем случае никаких упреков. Но сегодня утром ко мне приехал товарищ один и рассказывает: Федор Васильевич, обратите внимание, мы, молдаване, на старых машинах за свои деньги на дачах ездим за 130 километров на Паланку. Бесплатно забираем беженцев, которые пересекают границу пешим порядком, и везем кого в Кишинев, кого на границу с Румынией, и не берем ни копейки денег. Я, говорит, со своего кармана беру деньги, со своей семьи, от своей семьи, и перевожу беженцев. В Кишиневе полно стоят, сейчас я вам покажу, наших беженцев,
которые приехали на самых крутых тачках. Вопрос. Уважаемые беженцы, которые делятся на две категории, которые приехали в Молдову, такое ощущение, что они приехали в туристическую поездку. Рестораны сейчас пополняют ущерб, который они получили за время ковида. Гуляют граждане Украины, по национальности не буду отмечать. Стоят все отели забитые. Только с украинскими номерами. Гуляют. А наши молдаване самая бедная страна Европы. За свои деньги едут на границу и перевозят беженцев, тех, кто, бедные. Нет у них лексусов, нет у них мерседесов. Пешком переходят границу. Вы знаете, мерзко на душе, честно вам скажу. Обращаюсь к этим гражданам на мерседесах, на БМВ, на лексусах. Слушайте, мне уже совсем вас не жалко. Понимаете почему? Почему вы оставьте своих семьях в отелях, садитесь на свои лексусы и отправляйтесь в Паланку, перевозите своих соотечественников. Молдаване за свои деньги перевозят этих бабушек, этих бедных женщин, а у нас вторая категория беженцев, которая заезжает на 7-местном лексусе. Молодуха, мужик и собачка. И даже не остановятся, не возьмут, не подберут тех беженцев, которые по уровню социального уровню ниже. А это молдаване берут. Молдаване на своих дачах, бедные молдаване, за свои деньги. А? Нормально? Это нормально? Я вчера на границе узнаю, что те, которые подлежат призыву в украинскую армию от 18 до 60 лет, оказывается, пересекают на лексусах, на этих крутых последних моделей тачках. Я думаю, как? Я был на украинской стороне и видел, как обычные люди прощаются, мама с детьми, с отцом, отец до границы переводит семью, а сам возвращается. Как же переезжают на лексусах, здоровый мужик, все такие на блатных, они сегодня по ресторанам, по Кишиневу гуляют. Как же они пересекают? И вот я узнаю, что не молдавские тут ни при чем пограничники, а вот украинским пограничникам за одного мужчину, которого они пропускают военнообязанным, они получают от 3 до 5 тысяч долларов за одного. Представляете бизнес? 10 мужиков выпустили, которые подлежат призыву вооруженные силы Украины, 50 штук долларов в кармане. Супер бизнес. В общем, друзья, скажу, настолько все мерзко, все наблюдать, как говорят в народе, кому война, а кому мать родна. Мне обидно за молдаван. Молдаване очень гостеприимные ребята. И мне их жалко, и мне стыдно за граждан Украины, которые,
приехали сюда, у нас по городу просто стоят, такого я еще никогда не видел. Парк, огромный парк последних моделей беженцев. В отелях пьют, гуляют, борзеют, надо добавить. И мне стыдно за граждан Украины. Все перемешалось. Я вообще это жутко. Это просто жутко. И считаю, что те, кто сегодня на этих Лексусах, БМВ приехали в Кишинев, это не люди. Спасают себя. А где же солидарность? А где же любовь к соотечественнику? Как же так? Друзья, я сейчас начну матом, потому что по-другому разговаривать в этой ситуации это просто катастрофа. Вот я вам сейчас включу прямо возле отеля. Вот, пожалуйста, Лексусы, БМВ, Ниссаны. Вот они. Вот тут они отдыхают. Я вообще, вот видите, они здесь отдыхают, они пьют, гуляют. А наши молдаване за свои деньги забирают от своих семей, заправляют машины и перевозят бедных. О, Господи, что случилось? Что творится с людьми? Что с людьми творится? Всякое уважение упало. В первые дни на таких эмоциях было жалко людей. А сейчас я смотрю, да, вот так, вот тачки такие целые. И так возле каждого отеля. Сегодня мне рассказали, еще вспомнил, в отеле президент со стороны аэропорта одна мадам начала возмущаться и предъявлять претензии, почему бассейн в отеле не работает. Она хочет поплавать в бассейне. Мне, друзья, мир сошел с ума, это мягко сказано. Я сегодня собрал административный совет благотворительного фонда нашего. Девочки на эмоциях: Федосич, давайте мы поедем на границу, закупим еды, будем раздавать. Знаете, я честно признаюсь, я запретил. Нет. У меня упало всякое желание говорить сегодня о беженцах, потому что я вижу, что происходит. И сказал девочке: нет, у нас есть молдавские семьи, у нас есть дети, за которых мы несем ответственность. Мы взяли их на попечение и собираем еду, собираем продукты, одежду нам с Италии передали для детей. И мы поедем к нашим молдавским бедным семьям. Я больше о беженцах говорить не хочу. Ой, сейчас матом начну разговаривать. Простите, друзья, но просто в голове не вкладывается ничего. Как так? Как? Оставьте машины возле семьи в отелях. Разворачивайтесь в колонну с украинскими номерами. Все эти джипы, Лексусы, Мерседесы.
и пиндуйте, блин, на Баланку, в колонне, перевозите своих граждан. Нет. Ой, ладно, друзья, я могу сейчас не сдержаться, а потом скажут, что я... Всем пока. Мир перевернулся. Молдова окажет всю необходимую помощь украинским беженцам. Об этом заявила президент Майя Санду. Многие приехали к родственникам и друзьям, но госучреждения готовы помочь и тем, у кого здесь нет родных и знакомых. Они получают продукты и наборы предметов первой необходимости. Есть транспорт и жилье, чтобы каждый мог добраться до места размещения.